Привет! Может быть, видео будет кому-то полезно. Сегодня будем монтировать фаз-коннектор на оптический патчкорд. Вот так вот он выглядит. Фаз-коннектор. Здесь вот на нем инструкция. И пойдемте смонтируем его. Вот такой вот коннектор. Он тут отвалился. Сейчас мы его отрезаем и монтируем. Погнали. Отмерили 40 миллиметров. Вот здесь вот. Сейчас будем снимать внешнюю оболочку. Вот 40 миллиметров сделали. Сейчас будем зачищать само волокно. 18 миллиметров. Вот отсюда сделали 18 миллиметров. Вот до сюда. Сейчас будем снимать защитную оболочку. Значит, установили вот патчкорд. Волокно на 18 миллиметров. Сейчас будем скалывать. Волокно скололи. Сейчас заводим в коннектор. В общем, коннектор вот туда завели. Вот эту желтую планочку сдвинули. И волокно у нас зафиксировалось. Ну все, закрутили крышечку. Вот эту. И сейчас колпачок оденем. И все, и будет готово. Сейчас проверим, будет ли свет проходить через него. Подключил фонарик. И вот все. Через него свет проходит, значит все сделано правильно. Ну все, друзья, давайте. До новых встреч. Всем пока. Давайте, удачи.